Так, уютный вечер около камина, рождественский вечер. Так, что мы тут за проводы сегодня пригубили? Метаксу 7-звездочную. Потом такой вот медовуха такая. Немецкая. Ну, вкусная очень. Она такая легенькая, но очень вкусная. Гиннес, так это он пошел, как это, типа, ну, чтобы закончить. Это то, что мы тоже пригубили. Вообще вещь. Вещь. Классная. Вот такая вот приятная, хорошая упаковочка. Граппа. Это мы хорошо пригубили. Да нет, что тут. Это мы как бы это. Мой любимый практически сейчас напиток. Но после этого вот. После этого, конечно. Нет. Это, ну, хорошая вещь, очень достойная. Но это мы только пригубили так. Да. Тоже была в такой праздничной упаковке хорошей. Итальянская граппа. Вискарь. Шотландский, да. Метакса. Метакса это из Греции. Этот ирландский. Пиво ирландское. Немецкая медовуха. Около камина все классно так. Тепло, приятно, спокойно. Что там по телевизору у нас? «Властелин колец». Отлично. А сейчас мы пойдем этот сладости кушать. Так, сейчас мы сладости вот такие. Да, они в тесте там. Да тебя-то нет, Штефан, никто тебя не снимает. Я просто müde. Ну я понятно, что. Тортик вкусный. Ну, все. Тимоха, нормально все? Эй. А вот. Я беременна. На Рождество, да? Нормально. Так сильно